Меня зовут Мирослава, мне 8 лет, и я живу на дружбе. Когда стреляют, я переживаю очень сильно, пытаюсь находиться рядом с мамой. Если будут сильно стрелять, то надо идти в убежище, чтобы в тебя не попал снаряд. Либо в погреб идти и быть очень осторожным. Меня тетя забрала в Непро на несколько месяцев, потому что тут стреляют, а там нет. Я больше всего мечтаю, чтобы всегда мои родители были при мне. Чтобы я никогда никуда не уехала, чтобы не была без родителей, а чтобы я была всегда с ними. Потому что я их очень сильно люблю.